Чё? Ты чё, пришел? Явился? Не запылился? Чё надо? Ну чё ты молчишь-то, блин? Я тут работаю, между прочим. Молодец. Пойдем, я тебе покажу интересную неисправность, какая у нас тут. Я сейчас могу даже завести. Давай, заведу, посмотрим, как мотор работает. О, чихает, кашляет, пукает. И все это одновременно. Вот. Видите? Слышите? Ему плохо, ему больно, и надо с этим что-то делать. Надо прекращать эти мучения, адские страдания. Вот. А подозрение у нас, знаете, друзья, на что? Там считалось, нет, Егор? Пусть считается. Подозрение на расходомер воздуха. Вот на этот. Дело в том, что мы сейчас считывали коды. По нему есть коды. Давайте-ка глянем. Коды, какие у нас? Сигнал датчика MAF. Сигнал слишком слабый. Можно еще сейчас что сделать? Можно посмотреть данные, поток данных. ECM. Ну, действительно не показывает расходомер ничего. Так, активации, параметры, массовый расход воздуха, реальный. Запускаем мотор и смотрим, сколько на самом деле показывает расходомер. Ну, я уже смотрел, конечно. Иначе я туда не полез бы. Бурр, видите, как он? Показывает он 0 килограмм в час. 0 килограмм в час. А должен показывать, ну, хоть сколько-нибудь, я не знаю. Он может показывать правильное, неправильное значение, но должен показывать. Так, 0 килограмм в час. 0 – это очень мало при работающем двигателе. Настолько мало, что практически ничего. Пока была подготовка к съемкам, я уже нашел схемку. Вот наш расходомер. И нам надо прозвонить. Значит, плюс-минус питание я уже померил. Нам надо прозвонить вот эти вот проводочки только лишь. И добраться сначала до модуля. А модуль находится, друзья мои, не побоюсь этого слова, вот здесь. Вот здесь. И на одноразовом срывающемся болтике крепится, вот, который я вот этой штуковиной вот так вот сейчас пропилил, сделал себе пропил. И сейчас уже можно его будет попробовать открутить. Вот, пошел. Ну, вы как раз вовремя приехали, в общем. Так. Очень надежно спрятали модуль от воров, чтобы его не своровал никто. На самом деле, кто его будет воровать, здесь непонятно. Но, тем не менее. Обычно такие срывающиеся болты ставятся там замки. Ну, прям такой мощный каленый болт. Ставится, пробовали сначала высверлить его. Думали, что это заклепка. На самом деле это болт. Сделали надрез и выкрутили. На такие болты ставятся колонки рулевые. Ну, замки на колонки рулевые, чтобы их никто не смог открутить так просто. И разблокировать руль. Так, добрались. Вот он модуль наш. Аккуратненько его сейчас открываем. Вот, теперь смотрим проводку и проверяем вот эти вот 3 провода. Питание есть, осталось 3 провода. Так, нам нужен, поехали, первый.
И теперь идем туда. Смотрим сопротивление на проводах. Так, здесь у нас 15-й. На разъемчике у нас там 1-й. Смотрим. Разманиваем проводку. Ага. Так. Есть. 1-й, 15-й есть. Дальше смотрим. 3-й, 16-й. 1-й, 2-й, 3-й. Там 16-й смотрим. Угу. Угу. Есть 2-й провод. И еще один проводочек у нас остался. Значит, 5-й, 40, какой? 48-й. Переставляем сразу 48-й здесь. Где у нас? 15, 16, 30. Тридцать первый, получается 30-й, 31-й, 32-й, 33-й, 34-й, 35-й. Какой 38-й? Я уже забыл, какой там был. 48-й. Значит, это 40, 45-й, 46-й, 47-й, 48-й. Так, там переставляем на 5-й. 5. Есть. Да, есть. И вот вы это... Ой. И вот вы это слышите. Так, ну все, получается, 3 провода вот этих мы прозвонили. Питание там есть, я померил только что там 100%. Вы можете мне поверить. Не хочу еще раз мерить. Блин, столько пришлось времени потерять из-за этого болтика, чтобы туда добраться. По сути, на этом все. Мы приговариваем расходомер. Собираем обратно все. А как ты это понял? Ну потому что у нас, смотри, проводка нормальная, а расходомер ничего не показывает. Не, ну в теории еще, конечно, может быть модуль это у нас. Сам модуль может хлюздить. Чисто теоретически. Ну, честно говоря, я в это не особо верю. Скорее расходомер кончился. То есть мы сейчас, прозвонив, поняли, что модуль цел. Что проводка целая. Проводка целая, питание здесь есть. 3 вот этих, вообще 5 проводов, 2 питания и 3 управляющих. По сути, надо менять расходомер. Ну, в теории, да, конечно, может быть это и модуль, но тут вопрос, что проще, что дешевле. Дешевле заменить расходомер, посмотреть, как будет работать. Ну все, собственно, на этом наша диагностика закончилась, потому что расходомера нет. Стоит он там 30-ку, заказывает там 30 дней, в общем, все по 30. Да. Так что все, пока. Подожди, вот у меня где-то завалялся, может подойдет? Ром, ты что, с собой расходомер носишь, что ли? Всегда с собой, всегда в зибе. Да, слушай. По-моему, это он. Действительно, каким-то чудом
у Ромы с собой был расходомер. От Весты. От Весты, да? Короче, ставим расходомер и проверяем. Ставим расходомер и проверяем. И смотрим, как у нас изменятся параметры на компьютере. Меняется он тут достаточно легко и просто. Один болтик я уже открутил, второй сейчас откручиваю. Так. Так. Ром, у тебя какой-то сломанный он. У тебя нет там поновее? Сейчас. Нет. Блин, ну ладно, давайте попробуем. Может, все-таки заработает как-нибудь. Эх, как хорошо заходит. Так. Вот этот хомутик прикрутить надо обязательно, чтобы не было подсосов. Ну, здесь можно оставить. Ну все. Да, а там снизу? Снизу. А я же подсоединил уже. Давайте я проверю. Вроде подсоединил. Да-да-да, здесь все подсоединено. Ну, эту крышку мы потом закроем, это все мелочи. Пробуем запускать мотор. Вот, работает. А говорили, не будет работать. Но давайте-ка, знаете что, посмотрим, как там параметры у нас. Ну вот, друзья, смотрите, каким-то чудом этот расходомер, который был случайным образом у Ромы, оказался рабочий. Даже он что-то там показывает, 16 килограмм, 17. Но мне все равно не нравится, как работает мотор. Не знаю, как вам слышно или нет, но у него есть какой-то маленький подколбас. Вот и вот потряхивает. Ну, блин, я не знаю, видно это будет на камере или нет. Ой. Так, мне не нравится вот эта вакуумная трубочка. Как-то она легко у меня вытащилась. Она не должна быть так. Это раз. И во-вторых, я там сейчас слышал оттуда подсос. Ну вообще, как можно определить подсос? Ну, тут явно по поведению двигателя похоже, что есть еще подсос. Я так понимаю, что здесь две неисправности. Одна была с неисправным расходомером, а вторая неисправность, это больше похоже на подсос. Сейчас попробуем это дело проявить. Как вообще подсосы проверяются? Берется, не будем рекламировать, берется очиститель тормозов какой-нибудь неизвестной никому фирмы и просто поливаем те места, где, возможно, есть подсосик. И смотрим, как меняются обороты. Ну, например, слабые места, форсуночки. Вот на ту форсунку брызгаем, ничего не меняется. Вот на эту брызгаем, ничего не меняется. На ту. В общем, брызгаем на всякие разные эти моменты. Надо здесь открыть, чтобы у нас был доступ. Так. Обязательно смотрим эти все вакуумные каналы.
гофру, потому что здесь бывает трескается что-нибудь. Вот этот патрубок в обход клапана холостого хода, прокладочку. Но здесь все нормально. А вот здесь вот у него начинает сразу меняться поведение мотора. Как только я поливаю на... Ну, во-первых, начинают плавать обороты, а во-вторых, он, видите, он болтается вот в этом месте. Вот этот вакуумный патрубок, вакуумный шланг. О! Еще хуже ему стало. Я его туда заткнул, он еще хуже стал работать. Ну, это явно подсос. Так. Ну, в принципе, уже понятно, что проблема с этим патрубком. Давайте посмотрим, что там. Не будем мучить. Не будем мучить животинку. Что у нас здесь? О, теперь, кстати, хорошо сидит. А, теперь вытаскивается. То есть он хочет вытаскиваться, хочет не вытаскиваться. Он туда прям должен плотно вставляться и не болтаться. А тут у нас получается, что он в этом месте болтается, и совершенно легко можно вытащить его рукой. И в этом месте, я так понимаю, происходит как раз подсос воздуха. Давайте сейчас вытащим, посмотрим, что там. Что у нас внутри. Он же должен как-то уплотняться. Ой. Так, это у нас цанга, цанговый зажимчик. Хорошо. Внутри должна быть вообще-то, по идее, резиночка. Ага, а вот это как раз резиночка, она и должна уплотнять. Интересно, сможем ее сейчас вытащить оттуда? Так. А она настолько, друзья мои, задубела, что сейчас мы даже, наверное, вытащить толком не сможем. Блин. Эх, выходи давай, выходи. Так, больше всего сейчас боялся, что она рассыпется и туда попадает. Тогда пришлось бы дросельную заслонку снимать. Ой. Ну, понятное дело, что резинка задубела. Видите, она даже вся растрескалась. Пока я вытаскивал, она вся вот практически полностью развалилась. Понятное дело, что так быть не должно. Все. Выбрасываем. И у меня где-то, по-моему, как раз каким-то чудом, как раз, по-моему, это и есть запчасть. Ну да, похоже, что это она и есть. Сегодня просто сказочно везет, сказочно. Случайно у Ромы расходомер оказался, а у меня случайно в кармане вот эта вот штучка оказалась. Ну, это просто чудо. Вот эта вот штука деталируется полностью. Но она без резьбы, и туда, наверное, как-то то ли вклеивается, то ли запрессовывается. Знаете что? Я не хочу вообще вот эту всю менять латунную фигню. Я сейчас что хочу? Я сейчас хочу вытащить отсюда цангу и резиночку, вставить туда и посмотреть. Ну, этого будет достаточно. Не хочу я латунку менять, потому что надо ее оттуда выковыривать как-то. Зачем? С латунью же ничего не будет, правильно? Короче говоря, разбираем
цангу. Так. И вытаскиваем, аккуратненько вытаскиваем резиночку. Вот она. А латуньку можно кому-нибудь подарить. Или продать. Или продать как цвет мед. О! А здесь резиночка нормальная, видите? Никаких проблем. Собственно, я предлагаю пойти по пути наименьшего сопротивления. Вставляем туда новую резиночку. Так. Отлично. О! Она хорошо туда встала. Плотненько, сейчас я аккуратненько. Отверточкой эти дела надо делать, ну лучше вообще не делать, честно говоря, лучше это делать пальцами, потому что там все настолько неудобно, что можно, главное не повредить эту резинку. Так. И вставляем новый цанговый зажим. Ну что, пробуем. Как он туда запихнулся плотно прям. Ого, вот это я понимаю. Это не то, что там руками вытащить, это еще надо умудриться ее вытащить оттуда. Запускаем мотор. Вот, но и сейчас он работает гораздо ровнее. Никаких подсосов в этой области. И никаких подсосов вообще. Мне нравится. Вот сейчас мне нравится, как работает мотор. Так, все, глушим. Кстати, вот мотор работает ровно, но как-то шумно. Да, я не знаю, слышно нет. Но сейчас он работает очень ровно. Ровно, стабильно. Но какое-то постукивание есть. Так ничего не слышно. Что-то там у него постукивает. То ли клапаночек какой-то, то ли еще что-то. Но это уже, друзья мои, совершенно другая история. Мы сейчас занимались тем, что, такая диагностика неисправности, именно вот связанная с управлением мотора, с подсосом воздуха, с расходомером. По сути, мы тут сейчас сразу же на с одним симптомом проявили две неисправности. Первое, это мы сейчас резюмируем. Первое, у нас был неисправный расходомер, поставили на условно новый, который у нас совершенно случайно каким-то образом оказался в кармане. И вторая неисправность, после того, как мы заменили расходомер, мотор стал работать гораздо стабильнее и более, скажем так, предсказуемый, да, без плавающих таких оборотов. Но нет, вернее, обороты плавали, но уже не так сильно, как с самого начала. И потом уже обнаружили подсос. Подсос оказался вот в этом месте, как раз в этом шланге. Собственно, мы его тоже переуплотнили. И все это у нас получилось достаточно быстро. Ну, понимаете же, конечно же, мы там этим занимались гораздо дольше. Это мы сейчас вам так показали в шуточной форме. На самом деле это нас заняло более продолжительный период, потому что это все не 15 минут делается. Это мы делали там полдня одно выясняли, одну причину, полдня вторую причину, искали, проверяли шланги, все это обдували. Но мы это вам не будем показывать, потому что вам это вряд ли интересно. Время. Вот. Поэтому бывает такое, что приезжает машина с одним, по ходу работы выясняется, что еще есть неисправность, и, конечно же, надо это все дело устранять. Друзья, что я хочу сказать?
Спасибо, что вы смотрите наш канал, что вы подписываетесь, что вы наблюдаете за нашей деятельностью. Нам, ну, реально это очень приятно, что вы цените вот это все дело. Я рад. Я рад, что вам нравится. Будем продолжать снимать. А вы тем временем подписывайтесь на наш канал, чтобы оставаться с нами, чтобы быть в курсе, что там у нас, какие события, новые, последние видосы не пропускать. Оставляйте комментарии к роликам. Кстати, не забывайте про кроликов, они иногда скучают по вам. Вот. Я с вами не прощаюсь. Говорю всем пока. Арвидерчи. Всех обнял на расстоянии. Все. Покидос. Бу-бу-бум.